Ну, вопрос Владимира сначала. Владимир, победа над Кремнем в позавчерашней делась немножко, мне кажется, мал, более малой кровью, да, чем победа над Политехником. Чем это вызвано? То есть Политехник лучше сыграл, чем Кремень против вас? Или, может, где-то все-таки усталость у команды на выезде? Потом догоняли большой отрыв, как бы. И после этой игры мы сделали выводы, что игра с аутсайдерами, как бы, нужно играть все 40 минут, не расслабляясь. И сегодня мы начали замечательную игру, сегодня только третью четверть мы проводили, опять же, из-за своих каких-то ошибок и нереализации свободных бросков. Так, поздравляю свою команду с победой, и все больше нечего сказать. Ну, тогда вопрос главному тренеру. Сегодня как-то по-особенному настраивали на политехнике, в принципе, на, как на обычную игру, свою команду. И чем удивил чем удивили хозяева площадки? Мы настраиваемся на каждую игру как как на последнюю, то есть всегда готовимся на любого соперника абсолютно одинаково. Мы знаем, что политехник играет очень хорошо дома в родных стенах и если они почувствуют игру, то они могут обыграть здесь практически любую команду. В первой половине мы стояли на правилах четко, соблюдали, дисциплина была полная и мы им дали забить 30 очков, что в принципе хороший результат. В третьей четверти они дали почувствовать, побежали, забили много легких очков, начали атаковать сразу с первого паса, потому что понимали, что у них возможно уже другого шанса нет. И Тут почувствовал игру лидер команды Газлов, как бы и тут уже, знаете, он начал забивать тяжелые броски на, на кураже. Но ну, опять же, потом э, вернулись на правила и как бы, контролировали ход игры все 40 минут. Поэтому как бы, поздравляю всех с победой, кто искренне переживает за нас. Готовимся дальше. Спасибо по традиции игроков. Сегодня получилась также боевая игра с лидером чемпионата. Видно было, что команда настроенная, в принципе, дали бой химику. Вот почему не получилось сыграть все так четверти, допустим, как третий? Где-то начале не настроились, не выполнили тренерские установки. В защите плохо играли. После перерыва начали агрессивнее играть в защите, а и нападение сразу пришло. Играем, Начали играть от защиты, побежали в прорыв и сократили счет. Чет четвертой четверти где-то не хватило сил физически. Но я думаю, зрителям понравилась игра, хорошая игра была. Видно, что команда прибавляет. Спасибо также болельщикам, то что поддерживают нас. Приятно играть, когда в зале не есть Тихо, есть какой-то шум. Спасибо большое, болельщик. Отлично. ну и спасибо за игру. Действительно, что игра с Одессой, что игра с химиком. Это аплодисменты заслуженные, я думаю, болельщиков в адрес команды. Но, ну Валентин Дмитриевич, вам, собственно говоря, виднее все немножко изнутри, так сказать, побольше, так сказать, вот игра с Одессой выдали на гора, очень хорошую игру содержательную игра с химиком заставили нервничать лидера чемпионата. Ну а все-таки вот сегодня, как вы оцениваете игру, прежде всего, своей команды с таким именитым соперником? сегодняшняя игра с таким соперником, как Химик, конечно, будем так говорить, если объективно смотреть, она еще до конца, ну, не совсем нам по зубам, если так разбираться, объективно. Поэтому, естественно, задача стояла одна мы хотим накатать какой-то определенный стиль игры, наиграть какую-то определенную систему, дать возможность игрокам почувствовать свой стиль игры в каждой игре, чтобы они это могли прочувствовать и наиграть его. И когда игроки начинают постепенно, потихонечку приобретать то, что от них требуется в данной ситуации, тогда у них уже начинает появляться какая-то игра. Она со стороны кажется немножко сумбурной, но это сумбур, такой кажущийся на самом деле, хаоса не существует, хаос он всегда контролирует. Поэтому если такую сумбурную игру контролировать достаточно разумно и правильно, то тогда можно добиться, конечно, хорошего результата. По камень, это единственный способ, с помощью которого мы можем держаться на хорошем уровне. Если мы дальше сумеем еще сделать более грамотную, быструю, более скоростную игру, то тогда, конечно, у нас появится шанс и возможность бороться за какие-то интересные места. Продолжение